Наступила жара, и вы думаете, что сейчас поставить себе кондиционер? Как бы не так, об этом нужно думать заранее. У кондиционера, как и у всего ремонта, есть определенная этапность. Когда вы закончили штукатурку стен и приступили к монтажу инженерки в своей квартире, нужно вызвать подрядчиков, чтобы вам сделали предмонтаж, проштробили стену, вывели коммуникации на улицу. А чистовое оборудование монтируется, когда вы завершили полностью ремонт. У вас выкрашены стены, натянуты потолки и все готово. Только тогда приезжают, ставят вам чистенький новый блок, после чего вы живете и прохлаждаетесь. А если вы не хотите париться по жизни и в своей квартире, подписывайтесь.